Shopping up цикла семинаров, посвященных изучению обрядов и традиций разных национальностей, представленных в Крыму и организованных совместно с национально-культурными обществами. Девиз наших семинаров через традицию и культуру, межнациональному диалогу и развитие добрососедства в Крыму. Целью является изучение и освещение обрядов и традиций, содействие объединению многонациональных культур полуострова, формирование уважения и толерантности которые населяют наш мир. В прошлом году, 12 августа, мы все украинские информационно культурный центр, провели семинар на тему «Крымско-татарская свадьба. Исторические традиции и современные веяния». Совместно с ведущими крымскими культурологами, этнографами и представителями средств массовой информации. А в дальнейшем, с целью популяризации данной тематики, видео с этого семинара было размещено на страницах интернет-портала YouTube. Как и данное видео с нашего семинара тоже будет там разрешено. А в этом году мы объединили наши усилия с крымским республиканским культурно-просветительским обществом ключа ключевла крыльчак и университета научной библиотеки имени Ивана Прокона. Следует также отметить то, что отдел иностранной литературы, дружба народов библиотеки, подготовила в Пое литературную экспозицию под названием традиционные обряды и верования крымчаков. Все желающие могут с ней позже ознакомиться. Ну а нам всем предстоит окунуться в загадочный мир обрядов и традиций крымчакского народа. И сейчас я передаю слово для приветствия председателю культурно просветительского общества Крымчаков Крымчакла, заслуженному работнику культуры автономной республики Крым, Торитовину Кирпову. Добрый день, уважаемые гости. Я так рада вас всех здесь видеть. Но сегодня мы пригласили вас на мероприятие, организованное совместно с Украинским информационным центром. Обряды а Кремчаков, как уже было сказано. Мы давно уже работаем с этой организацией, но такое большое мероприятие у нас впервые. Хотела бы немножко рассказать о нашем обществе. Общество наше было организовано в 1989 году. Цель и задача нашего общества – это было сохранение культурного наследия Крымчаков. И самое главное, что было сделано в первую очередь, это возвращение нашего здания, здания Крымчаков, в котором в 20 годы находился детский сад. И возрождение этого здания. Мы его отремонтировали и провели там отопление. В 2004 году был создан национальный музей Крымчаков, единственный в мире, которому было присвоено звание народа нами были восстановлены и установлены памятники жертвам нацизма, ключикам жертвам нацизма. В годы войны все знают, что наш народ потерпел геноцид фашистских захватчиков, и 80% нашего народа было уничтожено, расстреляно. После войны крымчаки всегда соблюдали традиции и обряды. Свои, особенно в свадебные, всегда женились на кремчачках и выходили замуж за кремчаков. После войны немножко этот обряд был утерян, так как постепенно возродила ассимиляция нашего народа, и эта традиция была утеряна. Все они стали смешанными. Но мы надеемся, что эта традиция у нас возродится. Мы хотим создать молодежный клуб, чтобы в этом клубе могли знакомиться наши молодые люди, общаться и жениться. Мы, чтобы мы с не, не показывали этот обряд, а чтобы мы его производили на самом деле, чтобы мы гуляли на ключах своих А сейчас, вашему вниманию, будет представлена фотопрезентация слайд-шоу национального крымчатского гостиного. При создании презентации использованы фотографии из архива народного историка этнографического музея Крымчаков. Мелодия Харасовны Дёрк Кушесы, 4 угла Карсы Базара. В исполнении Рая Леви, а также на в аранжировке и исполнении заслуженного деятеля искусства автономной республики Крым, лауреата республиканских и международных конкурсов эстрадной джазовой песни, лауреата премии АРК, композитора Валерия Слуцкого.